Здесь представлена самая маленькая модель, которую мы могли сюда привезти. Это прототип, скажем так, беспилотного катера. Собственно говоря, это как базовая платформа, которая оборудуется дополнительным оборудованием различного класса, в зависимости от назначения и выполняемых задач. В комплектации британского проекта это было бы около 3 миллионов фунтов стерлингов. В варианте с украинским оборудованием, возможно, мы ожидаем раз в 10 дешевле.